На большую часть не могу ответить. No, no, Я просто знаю, что мы готовы to in инвестировать в этот пилотный проект. Если никто не изъявит uh, желания uh, присоединиться к we'll нам, ourselves. мы сделаем это самостоятельно. But Я не вижу здесь Мы будем работать, взаимодействовать с каждым из городов, с городминистрацией каждого города. Has a vice в администрации есть uh, заммэра, который отвечает за вопросы здравоохранения uh, и социальной вопросов. Будем создавать рабочую группу. До приезда в этот город мы проводим консультации, где разместить совместными усилиями с больницей, без нее и разрабатывать year, заранее программу на год. Безусловно, при участии мэра или город администрации города, потому что приехать просто так э ниоткуда упасть. Ну, no, тут ничего Same. нет, то есть велосипед никто не изобретает, точно так же, как это to, любой if другой Придется ли пациентам платить или нет, не могу ничего сказать. Но определенно это не будет какая-то сумма неподъемная или не по карману обычному простому жителю Украины. Не могу сказать, что это будет совершенно без, без Бесплатно, но за какие-то символические Белик. деньги на самом деле это символическая плата будет. Okay. Тонис, вы говорите, что хотите запустить это как можно раньше, но никаких конкретных сроков. Зачем же тогда конкретная задержка? От кого зависят ответы на те вопросы, на которые вы сейчас не можете дать? Вот, и поскольку нет госпожи Ольги Богомолец, то на государственном уровне какие еще вопросы должна уладить Украина, чтобы это наконец-то заработало? Спасибо. Безусловно, государственная поддержка нам необходима, по крайней мере, моральная. Мы не просим финансовую поддержку, мы не просим техническую поддержку, не медицинскую. Все, что мы просим, это моральную поддержку, и я рассчитываю, что мы ее получим. Миссис Богомолец. Госпожа Богомолец. Program, уже получила эту программу. С указанием графика и дат мы можем начать работать с учетом оборудования and всех автомобилей. <связь> Мой план предусматривает выход okay. этого проекта, запуск so 1 we, сентября. То есть первые шаги в направлении реализации этого проекта нами уже сделаны. Кто членами правления этой ассоциации? Мы будем приглашать людей. Will work, will work не могу вам сказать, что все пойдет без сучка, без задоринки. не могу вам обещать. Исходя из моего опыта, так не бывает. We have the, we have a mission, Но and, uh, мы понимаем, в чем наша миссия заключается, и мы будем ее выполнять.